Всем привет! С вами канал Зуру, меня зовут Олег. Поехали! Продолжаем знакомиться со всем самым интересным из мира Лего, и сегодня я расскажу о промо-наборе под номером 40566, который называется Ray the Castaway, что можно перевести как Рэй, потерпевший кораблекрушение. Смотрим! У компании Lego есть интернет-инициатива под названием Ideas, и заключается она в следующем. Любой желающий, придерживаясь определенных правил, может разместить на специальном сайте собственное творение из Lego. Ну а далее, если работа набирает 10 тысяч зрительских голосов, то компания Lego внимательно ее изучает, и при положительном решении и после доработки профессиональными дизайнерами набор поступает в широкую продажу. Но конкретно данный набор является своего рода исключением, и ему не пришлось набирать 10 тысяч голосов, поскольку в мае 2021 года он стал победителем конкурса Do you want to go to the seaside? Хотите ли вы отправиться на море? Но на этом его особенности не заканчиваются. Набор не поступал в широкую продажу, а попал в так называемую категорию GWP, что расшифровывается как Gift with Purchase – подарок при покупке. А если конкретнее, то получить его можно было только с 1 по 13 октября 2022 года в фирменных магазинах Lego при покупке от $120, евро либо фунтов стерлингов. С лицевой стороны коробки все стандартно. Название и изображение набора, логотип Lego, артикул, количество деталей 239, а если точнее, то 235 деталей набора плюс 4 детали фигурки. И еще пара интересных моментов. Первое. Это возрастное ограничение 18+. Честно говоря, я недоумеваю, с чем связан такой большой возраст. Если у вас есть предположения, то буду рад услышать их в комментариях. И второй момент заключается в том, что хоть набор и относится к серии Ideas, но нигде на коробке вы об этом не найдете упоминания. Как я понимаю, связано это с тем, что набор является победителем конкурса и не проходил стандартные этапы отбора, в отличие от всех остальных наборов серии. По бокам выходные данные и картинка. Снизу тоже выходные данные. Сверху название на французском и испанском и фигурка в натуральную величину. Ну и сзади опять просто изображение набора и его габариты. А ведь кажется, еще совсем недавно на задней стороне коробок размещали альтернативные конструкции, но, к сожалению, это осталось в прошлом. Инструкция выполнена в вертикальном формате, и помимо этапов сборки и перечня деталей, в ней присутствует информация об авторах набора. Это братья-близнецы из Испании Дэвид и Диего Эскалона, работающие под общим ником Daddy Twins. А вот тут приведена небольшая история появления набора, а также его концепция и описание. Итак, наконец-то переходим к набору. Представляет он из себя вот такую небольшую, но тем не менее очень классную виньетку, и давайте посмотрим все детали поближе. Основой конструкции является вот такая импровизированная хижина, которая, как мне представляется, построена из обломков корабля, на котором приплыл Рэй. Тут у нас удочка с рыбой, ну или возможно это какое-то другое устройство для рыбалки, потому что иначе странно, что рыба просто болтается на удочке без дела. Тут небольшой факел. Зачем ему гореть днем, непонятно, так что не исключено, что это ночная сцена. Морская звезда, кружка, небольшая подвижная лесенка, бутылка, скорее всего подразумевается, что внутри послание. А вот эти детали сначала вызвали у меня некое замешательство, но потом я сообразил, что это сигнал SOS, который Рэй выложил из 2 змей и спасательного круга. Далее костерок со сковородкой для приготовления пищи. Вот такая необычная конструкция, видимо предназначенная для жарки или копчения рыбы, а сверху на ней восседает попугай. Крабик, разнообразные экзотические цветы. Рюкзак. Такую деталь можно встретить во многих наборах, но мне она впервые давным-давно попалась в наборе из серии про пиратов и с тех пор ассоциируется исключительно с пиратской тематикой. А вот тут снизу спрятан сундук, в котором можно найти 2 драгоценных камня. И еще один цветочек. Также хочу отметить обилие пальмовых листьев в 3 расцветках и конструкции самих пальм. Вроде бы все лаконично, но в то же время выглядит очень круто и правдоподобно. Также в наборе присутствует вот такой маленький плот, который с помощью веревки можно прикрепить к хижине. Визуально плот выглядит так же, как и задумывали авторы набора, но есть одно существенное отличие. На концепт-арте можно увидеть, что изначально вместо флага планировалось использовать штаны Рэя,
На мой взгляд, это прикольная задумка, но в реальности это выглядело бы несколько громоздко. Так что никаких претензий к тому, что эта идея не была в конечном итоге реализована, у меня нет. И, наконец, фигурка. В отличие от концепт-арта, у Рэя появились шорты. Ну тут все понятно. В шортах выживать на необитаемом острове как-то комфортнее. Исчез принт гаечного ключа. Тут тоже никаких вопросов, зачем он ему на необитаемом острове, непонятно. Зато появился потрепанный ремень с кармашком. И деталь прически с бородой тоже была заменена на более неопрятную. В общем, как по мне, так все изменения уместны и оправданы. Но самое главное, что сделано это с уважением, и стиль изначальной фигурки сохранен и прекрасно узнаваем. Теперь давайте быстро визуально сравним концепт-арт всего набора и итоговую версию. Как видите, оригинальная эстетика и внешний вид сохранены почти полностью, а из того, что бросается в глаза: замена деталей штанов на обычный флаг, редизайн фигурки, отсутствие вот этих перышек, которые использовались вроде только в серии про ковбоев и индейцев и с этой же серией ассоциируются, так что то, что их убрали, не критично. Но есть и один досадный момент для меня – это замена чайки на попугая. Чайка более редкая деталь, да и выглядит она поинтереснее, поэтому, на мой взгляд, было бы круче, если бы ее оставили без изменений. В общем, набор получился классным. Его приятно получить в подарок или же наоборот подарить. А также он будет отлично смотреться на полке. Еще я знаю, что он очень понравился поклонникам серии про пиратов. И действительно, он гармонично вписывается в пиратскую концепцию. Ну а если вы используете наборы как источники деталей для собственных построек, то тут для вас тоже много всего полезного. В итоге хочу сказать, что хоть в данном наборе и нет каких-то уникальных деталей, тем не менее он производит самое что ни на есть положительное впечатление и станет достойным экземпляром в любой коллекции. На этом все. Спасибо за просмотр. Чтобы ничего не пропустить, обязательно подписывайтесь на канал, ставьте лайки и не забывайте про комментарии. Впереди еще много всего интересного. Пока!